Теперь давайте поговорим про психологию в трейдинге. И хотелось сказать про то, как мы торгуем, как мы приходим в рынок. Обычно, когда мы начинаем только свой путь в торговле, нам, можно сказать, легче в том плане, что мы не всегда осознаем, да, начинающие трейдеры не всегда осознают, какие риски стоят за их сделками. И нам всегда проще открывать сделку, нам всегда проще усреднять сделку, и нам всегда проще вкладывать в сделку больше объем, соответственно, получать хорошую прибыль. Но со временем, когда мы погружаемся более глубоко в трейдинг, мы начинаем осознавать, какие риски стоят за нашими сделками, за теми объемами, которые мы торгуем. Да, когда мы начинаем понимать, что у сделки, вероятно, всегда два исхода. Прибыльная часть, которая сама собой приходит, ну и убыточная часть, с которой приходится работать и настраивать себя на то, чтобы всегда осознавать, что любая сделка может принести убыток. И осознавать, какой убыток, и фиксировать этот убыток. И когда это понимание приходит, торговать становится сложнее. Вплоть до того, что может возникнуть ситуация, когда мы просто боимся открывать сделки. Мы начинаем долго думать, сравнивать себя с другими трейдерами, бояться убытков. Но все, как правило, это сводится к психологии. И тут хочется сказать про основные правила. Первое правило – это никогда не торговать на заемные деньги. Никогда не торговать на деньги, которые вы не можете позволить себе потерять. То есть торговля должна быть основана только на том, что у вас есть и что в крайнем случае вы готовы потерять, и это не разрушит вашу жизнь. То есть по факту наш депозит, он должен быть полностью под нашим управлением. И это нам дает больше уверенности, больше свободы в принятии решений. Да, когда сделки идут в плюс, когда идет все хорошо, в целом это не так важно. Но когда происходит просадка, когда мы фиксируем убыток, если это деньги не полностью под нашим управлением, мы дополнительно вносим сюда эмоции, переживания касаемо того, что а что же будет, если сейчас мы потеряем эти деньги. Потому что, скорее всего, там есть дополнительная какая-то ответственность. В случае там с заемными деньгами, в случае с чужими деньгами. И это мешает торговать по плану, торговать по той системе, которая у нас есть. Эмоции — это основной противник осознанной торговли. Когда мы начинаем торговать на эмоциях, мы начинаем терпеть убытки. Второе правило — это никогда не сравнивать себя с другими трейдерами. Как это обычно происходит? Мы идем в какие-то телеграм-каналы, мы подписаны на какие-то блоги трейдеров, и часто публикуются в таких каналах, чатах PNL-проценты, да, то есть результаты отработки сделок. Зачастую это не в долларах публикуется в процентах. Ну, это и понятно, мало кто хочет показывать реальную сумму депозита, мало кто хочет показывать реальную сумму сделки. Здесь как бы намерения людей понятны. Но зачастую, когда мы смотрим и видим, что в этом чате люди постят положительные PNL-проценты, вот этот блогер торгует там на сотни, 300%, у нас может складываться ощущение, что мы какие-то не такие, что мы плохо торгуем. Может сложиться такое впечатление, что я как трейдер неудачник, я как трейдер не состоялся. Вот есть люди, которые торгуют, они эту сделку увидели, я эту сделку не увидел. Или я увидел эту сделку, но не зашел. Или я зашел в эту сделку, но зафиксировал меньше профит, чем кто-либо. И здесь это тоже путь к эмоциям, которые нарушат нашу систему, нарушат наш план, как мы торгуем. И в итоге это может привести только к убыткам. Почему не нужно себя сравнивать с другими? Во-первых, в публичных блогах
вам никто не покажет всей правды, вам никто не покажет полной картины. Да, это единичные криптопроекты могут показывать полную статистику, показывать полностью все сделки, публично торговать, да, сказать, что окей, мы вот здесь видим такую сделку, мы входим вот здесь, выходим вот здесь, и действительно этому следовать. Зачастую это такие инфо-цыганские сделки, когда их показывают уже по факту отработки, да. Но если, допустим, сделка была бы неприбыльная, ее бы вам просто не показали. Либо там делают высокие плечи, 20, 40, 100, тысячи процентов, сотни процентов. Да, это тоже может демотивировать и вызывать какие-то такие нехорошие эмоции, которые будут мешать торговле. Поэтому никогда не надо в это сильно погружаться, никогда не надо себя сравнивать с кем-то. Нужно поставить себе конкретные цели, чего мы хотим от нашей системы, и отслеживать ключевые метрики. Про ключевые метрики мы говорили в прошлый раз. Если интересно, можете пересмотреть тот стрим. И пока наша стратегия работает, как мы ее и запроектировали, и пока наша стратегия находится в тех рамках, которые мы задали как цели, у нас все хорошо. Мы торгуем по этой системе, и не важно, что кто-то торгует на 1000%. Потому что обычно за этими 1000% либо ничего не стоит, то есть там люди, которые не умеют торговать на самом деле. То есть это по факту блогер, а не трейдер. Либо за этими процентами стоит очень большой риск, и вам показывают только одну сторону этой стратегии, прибыльную, но вам не показывают убыточную часть. Мы здесь все это делаем ради того, чтобы зарабатывать. У нас подход к трейдингу как к работе. Это ничего более мы туда не вкладываем. То есть мы разработали торговую систему и продолжаем ее улучшать. По ней торгуем и получаем от этого прибыль. И ничего более. Поэтому любое сравнение, оно ни к чему хорошему не приведет. Мы можем себя сравнивать с самими же собой в прошлом, да, смотреть, как мы прогрессируем, как на самом деле изменились наши подходы, как на самом деле мы более осознанно стали торговать, как изменилась наша стратегия, как мы начали достигать целей, как мы начали ставить более амбициозные цели, да. Касаемо целей и прибыльности стратегий, как это влияет и как с этим работать. Зачастую бытует такое мнение, что крипта — это высокодоходный инструмент. И это действительно так. Но почему-то многие, особенно начинающие трейдеры в крипте, они ожидают сотни, 1000% прибыльности. И это понятно, потому что информационный фон вокруг крипты, он такой, что накачивают людей на иксы, на to the moon, вот это вот все, поэтому люди уже заряжены тем, что окей, сейчас я возьму $100, из них я сделаю 1000, возьму 1000, из нее сделаю 1 000 000, как бы стану богатым и вообще забуду про этот трейдинг. Мне нужно 2-3 таких сделки вот хороших прям, чтобы иксануть. И все. Это изначально неправильный настрой, точнее убыточный настрой. Вот, он приведет только к убыткам, потому что это ожидание каких-то легких денег. В крипте легких денег не бывает. И здесь нужно четко поставить себе цели по прибыльности, реалистичные цели на основе своих навыков, на основе своей толерантности к риску, да, как мы вообще понимаем, насколько мы можем терпеть убытки. Люди разные, да, и, соответственно, у каждого восприимчивость к убыткам тоже разная. И это не что-то, что нам дается при рождении. Это в целом как бы совокупность факторов. Над этим можно работать. Это психология. Да? На начальном этапе мы можем прям терпеть только какие-то слабые убытки, да, но в процессе развития, в процессе обучения, получения какой-то насмотренности уже, больше уверенности в тех сетапах, которые мы торгуем, мы можем уже терпеть больше убытки, переживать их как бы спокойно. Соответственно, здесь, наверное, стоит сказать про реалистичные прибыльности, от которых можно отталкиваться. На самом деле 1-5% в месяц к депозиту — это
хороший результат. Это может показаться на фоне тех иксов, которые везде в крипте пропагандируются каким-то слабым результатом. На самом деле стабильно делать 1-5% к депозиту каждый месяц и так длительно, допустим, на протяжении года и более, получается у очень маленького количества трейдеров. 95% трейдеров, они убыточны. Еще сколько-то процентов, они условно в зоне без убытка. То есть там есть какая-то небольшая прибыль. И совсем малый процент людей действительно зарабатывает на это. Так вот, если посмотреть на эти проценты, они кажутся маленькими. Но переведите это в годовые, да, допустим. 1-5% в месяц — это 10-50% годовых. Посмотрите на проценты, которые дают там банки, допустим, под депозиты, да. Ну, то есть это несравнимо. Причем, что здесь у вас сумма находится в долларах, не в рублях, не в какой-то национальной валюте. Это 10-50% годовых в долларах. Это очень хороший результат. И если ваша стратегия обеспечивает такую прибыльность, это очень хорошо. Нет ничего плохого в прибыльности меньшей. Делать там около 1%, может чуть меньше к депозиту в месяц, но при этом со стабильным риск-менеджментом, с пониманием рисков, это тоже хороший результат. Потому что любая высокая прибыльность, она обычно дает высокий риск, да, и такие стратегии, они длительно, как правило, не работают. В какой-то момент они грохают депозит, и все, либо приводят к большим убыткам, которые уже трейдер не может пережить, так скажем, да, без эмоций, просто по системе. Поэтому здесь очень важно ставить вот эти рамки по прибыльности. И достигая их, не гнаться за иксами, за процентами. Мы достигли своей цели на этот месяц. Окей, мы можем взять паузу, не торговать. Мы можем усилить риск-менеджмент, да, то есть снизить риски. Мы уже наторговали на условно там 1, 2, 3% к депозиту за этот месяц. Соответственно, мы можем в следующие сделки заходить на сильно меньшем объеме, да, до следующего месяца. Касаемо безубытка. На начальном этапе безубыток — это тоже хороший результат. Если вы только начинаете торговать криптой, если вы только начинаете учиться, пробовать сетапы, вполне возможно, у вас есть уже опыт трейдинга, и вы сейчас вместе с нами начинаете торговать другие, да, сетапы. Сетапы основаны на реальной механике рынка, такой как пул ликвидности и ликвидация. И в этих сетапах вы условно новичок и сомневаетесь, еще что-то. И для вас здесь безубыток тоже будет хорошим результатом. Почему? Потому что вы, с одной стороны, не теряете деньги, да, ваш депозит находится в безопасности, а с другой стороны, вы получаете опыт. Вы торгуете эти сетапы, вы учитесь, увеличиваете свою насмотренность, нарабатываете ее, повышаете свою уверенность в этих сетапах. Поэтому здесь важный момент, что не только плюсовой результат — это хорошо, но и безубыток тоже может быть хорошим результатом, особенно на каких-то начальных этапах. Касаемо сетапов и толерантности к риску, здесь тоже очень важно понимать. Мы с этим работаем таким образом, что мы ищем дополнительные подтверждения. Допустим, взять основной наш сетап гэп ликвидности. Мы не заходим в сделку только потому, что там есть гэп ликвидности. Мы смотрим дополнительные подтверждения. Например, мы смотрим техиндикаторы, да, это индекс RSI. Мы смотрим, насколько сейчас цена перегрета по монете, да, допустим, для шорта. Насколько цена в холодной зоне, да, RSI меньше 30, меньше 20 для лонг сетапа. Мы также можем смотреть структуру на графике цены. То есть какая сейчас структура, есть ли там предпосылки для разворота цены. Мы можем применять подход Smart Money, смотреть в целом контекст какой. Можем смотреть новостной фон. У каждого стратегия может быть своя, и каждый может выработать для себя дополнительные подтверждения сетапу, такие, которые дадут больше уверенности и помогут избежать переживания каких-то эмоций неприятных в процессе этой сделки, каких-то эмоциональных качелей, да, когда оно там летит вверх, мы
там на подъеме, потом оно летит вниз, мы все готовы там фиксировать или усреднить, не знаем, что делать. Когда у нас есть сетап, мы его видим, есть уже насмотренность на этот сетап, когда у нас есть дополнительные подтверждения, которые там говорят, да, вот здесь будет эта сделка. Вот здесь мы ее откроем, здесь мы ее зафиксируем, здесь будет у нас стоп-лосс, или здесь у нас будут какие-то уровни усреднений. Это, соответственно, помогает и в плане получения большей уверенности. Теперь хочется сказать про такой момент, как сделка любой ценой. И есть в трейдинге такой момент, когда мы зачастую не можем прям 24/7 сидеть за графиками. И кто-то вообще в очень ограниченные периоды может торговать. И когда мы заходим на график, смотрим ситуацию с какой-то монетой, может быть, когда у нас есть какие-то любимые монеты, да, которые мы там торгуем. И в целом в этом нет ничего плохого, такая стратегия может быть, когда мы торгуем прям определенные монеты. Но может быть момент, когда у нас это не часть стратегии, когда просто у нас есть вот мы какие-то монеты выделяем, опять же, эмоционально, что вот с этой монетой у нас хорошо складывается, а с этой вот, наверное, плохо. Соответственно, вот я буду торговать ту, которую хорошо с ней складывается. И это не объективно по каким-то метрикам, которые мы там считаем, отслеживаем, а просто как вот интуитивно по какому-то там внутреннему нашему ощущению. И мы заходим на график, и там нету сделки. Но мы уже пришли на этот график с четким желанием, что мы сделку откроем. И пока мы ее не откроем, мы с этого графика не уйдем. И мы начинаем искать сделку там, где ее нету. И вот мы открываем эту сделку любой ценой. Там, где нет сетапа, там, где нету подтверждений, там, где не отработала наша система. Ну и, соответственно, сами понимаете, что такая торговля, она рано или поздно приведет только к убытку. Как мы с этим боремся? Ну, во-первых, следуем системе, это понятно. Второе, мы никогда не входим в сделки по рынку, то есть мы зашли, анализируем график там цены, анализируем пул ликвидности, гэпы ликвидности, ликвидации, объемы смотрим какие-то техиндикаторы. И мы выделяем на этих графиках те зоны, где есть наш сетап. Ну, то есть это, по сути, такая полуавтоматическая работа. Мы видим, что вот здесь есть гэп. Мы видим, что техиндикаторы указывают на то, что будет разворот. Все, мы определяем это место на графике как наш сетап. И ставим туда входы, выходы, соответственно, и ждем отработки. Все. То есть мы систему перенесли на график, перенесли в сделку. И дальше ждем ее отработки. И мы готовы к двум исходам. Либо к положительному, когда мы зафиксируем прибыль, либо к отрицательному, когда мы потерпим убыток. Мы это все уже изначально зафиксировали. Дальше просто нужно ждать отработки и отслеживать метрики нашей стратегии. И если метрики показывают, что она прибыльна, нам нужно просто продолжать дальше делать то, что мы делаем. Торговать, торговать, торговать. Но мы никогда не заходим по рынку. Вот биткоин сейчас упал до 70, допустим, тысяч. Все, мы резко кинулись и начинаем там его покупать. Или начинаем его шортить. Мы никогда так не делаем, никогда не заходим по рынку. Для нас это ничего не значит. Вот когда цена придет в зону сетапа, тогда, соответственно, и мы будем входить в сделку и ждать ее отработки. Это что касаемо сделок любой ценой. Нет сетапа, нету сделки, пропускаем. Рынок дает миллион возможностей. И нам даже не нужен этот миллион. Чтобы быть прибыльными, нам достаточно сколько-то по пальцам пересчитать этих сделок делать в месяц, чтобы быть в плюсе. Все. Вообще в среднем мы даем около там 5-6 сигналов в день, например, по нашей системе. Это если вы, допустим, по сигналам торгуете. Вы можете торговать по своей стратегии, по своей торговой системе. И она тоже не обязывает вас торговать постоянно на какие-то там бешеные значения по количеству сделок. Это нереально, мы не роботы, мы не можем соревноваться в этом плане с роботами. Да, если мы хотим торговать такие какие-то стратегии, high frequency trading, да, высокочастотный, или там, ну, может быть, не HFT трейдинг, а просто большое количество сделок, да, торговать, которые вручную сложно открывать, например, там, не знаю, 10 сделок в час. Но здесь, конечно, нам нужно прибегать к возможности либо полностью автоматизированной какой-то робот-торговли, да, какие-то боты, еще что-то. И это тоже у нас есть. Либо полуавтоматическая торговля, да, когда мы условно настраиваем правила, и дальше уже бот делает это, открывает.
Такие инструменты тоже присутствуют. Плавно переходим к теме про время и к такому расхожему выражению, как красноглазить за монитором. Это тоже как бы такой момент. Он не совсем про психологию, но он тоже ее касается. На самом деле, чтобы не быть убыточными, а торговать условно в какой-то плюс, может быть небольшой, но стабильный, достаточно проводить пару часов в день за терминалом. Главное знать, когда это делать. А если использовать наши инструменты, можно и еще меньше времени проводить. Вплоть до того, что можно вообще не проводить время, а полностью положиться на торговых ботов, которые открывают, закрывают сделки за вас. И это будет условно там пассивный доход. Как это обеспечить? Достаточно, это уже мы про это поговорили, определить для себя время, когда мы делаем анализ. Мы заходим, анализируем какие-то горячие монеты. Наши, например, боты подсвечивают, по каким монетам потенциально может быть волатильность, а для нас волатильность это значит есть шанс, что там наши сетапы. И мы смотрим эти монеты. Нам не надо смотреть там все 1000 монет. Мы смотрим 3-5 монет. И мы знаем, что вот мы подключаемся к анализу в такое-то время. Смотрим, находим сетапы, размечаем это все, открываем ордера. Все, дальше ждем отработки. Можем установить какой-то период, после которого этот сетап будет не валиден. Мы обычно даем там около 12 часов на отработку. То есть, если цена не вошла в зону нашего сетапа, через 12 часов мы его отменяем. Соответственно, нам не надо сидеть каждую минуту мониторить, что там, куда цена пошла, что произошло. Мы условными ордерами сразу определили, вот цена пришла в эту зону, открываем сделку. Цена дошла до этой зоны, закрываем сделку. Все. Плюс к этому есть такое понятие, как килл-зоны. Да, это торговые сессии на рынках в разных частях света. Они немножко отличаются по тому, что происходит, какой характер торговли. И можно еще к этому привязываться. Спасибо за внимание. Подписывайся, жми колокольчик. До встречи в следующем видео.